Привет, друзья! До этого мы смотрели эту квартиру в тот момент, когда здесь выполнялись электромонтажные работы. Сейчас все сделано, и, как обещал, я вам покажу результат работ. Сейчас мы находимся в прихожей. Вот здесь входная дверь, вот у нас выключатель, ниже розетка. Все, что было от застройщика, все здесь заменили. Здесь мы выполнили электрический щит внутреннего монтажа. Все провода компактно уложены. Вот, чтобы уменьшить этот шлейф, все плотненько здесь сделано. То есть гофра у нас идет по потолку, все ровненько под прямым углом. В дальнейшем, после штукатурки, этот щит будет собран, и тоже можно будет посмотреть, как это все выглядит. Сам щит, вот он лежит здесь, упакован, все там подписано, каждый провод размечен, что, куда и зачем. Вот. Ну и отсюда мы пойдем смотреть всю квартиру. С правой стороны это у нас гостиная, прямо спальня, и влево это у нас кухня. Весь шлейф проводов идет прямо в комнату, вот он. И уже отсюда распределяется, часть идет на кухню и часть в гостиную. Что можно отметить? Что касается интернета и телевидения, мы завели непосредственно с подъезда напрямую. Интернет-роутер у нас будет висеть за телевизором, вот в этой комнате, чтобы он не занимал место, там будет розетка, и он спокойно помещается за телевизором, будет раздавать Wi-Fi. Здесь электрика средняя, скажем так, все качественно, аккуратно, но по объему она не очень большая, то есть все необходимое сделано. Ну и начнем по порядку. Вот идем, это у нас продолжается коридор, здесь двойной выключатель будет, одна клавиша будет включать вентилятор, вторая будет включать свет. В санузле все разведено по техзаданию. Здесь у нас кухня, выведены все необходимые провода для кухни. Заранее, прежде чем это все выводить, это все планировалось с кухончиками. Все обсуждалось, они сделали техническое задание, и все находится на своих местах, то есть точно так, как оно должно быть. После каждого этапа работ у нас полностью убирается квартира, сейчас будут заходить штукатуры, и после себя они также будут оставлять такую же чистую квартиру, все будет чисто, аккуратно. А до этого здесь был выполнен демонтаж штукатурки, демонтаж перегородок. Мы их возвели заново. И вот сейчас завершили электромонтажные работы. Еще забыл сказать, перед электрикой желательно проложить трассы под кондиционер. То есть все у нас трассы, вот они проходят, они все спрятаны. И электрики сразу выводят провод в нужное место для кондиционерщика. Еще из того, что тут можно показать, заказчики пожелали сделать розетки в откосах. Вот провод выведен. Но откосы мы будем переделывать. Они от застройщика не очень ровные, поэтому в конечном результате розетка будет находиться вот здесь. Ну и вторая розетка с этой стороны. Так, пойдем в спальню. Также видно, здесь проложена трасса. Вся квартира полностью отфотографирована, чтобы в дальнейшем было видно, где проходят у нас провода. Вот. И еще хотел обратить внимание, в дальнейшем, когда будет вешаться внутренний блок кондиционера, чтобы не пробить провод, который идет над тумбочкой для розетки, его немного сместили вправо и обошли кондиционер. Вот так это все выглядит. Сейчас пройдем в гостиную, посмотрим, что у нас здесь. Здесь, в принципе, все необходимые розетки выполнены. Там будет висеть телевизор. Заранее
проложен ТВ и вывод под розетки. Также кондиционер. Тут будет розетка. На лоджию вывели выключатель и розетку. Ну и в принципе на этом можно заканчивать данный обзор. То есть здесь вот мы видим проложена трасса, это все потом спрячется, закроется. Ну и вот в принципе все, что я хотел вам показать. Вот видим, что у нас здесь были выложены перегородки из газоблока. Сразу мы сделали все ровненько, вот, все по уровню. Штукатурка будет с минимальным слоем. Ровность стен — это очень важный этап в ремонте, поэтому в дальнейшем будет все очень качественно. Также, когда мы в этой квартире возводили эти стены, мы сразу предусмотрели вот такие вот отбортовки для дверных наличников. До этого их не было, то есть вот можем увидеть старая стена, вот от нее след, то есть здесь не предусматривалось ничего под дверные проемы. Вот так выглядит у нас стандартная электрика в квартирах. Кому видео понравилось, ставьте лайки, вопросы пишите в комментариях, ну или просто что-нибудь напишите. С вами был Андрей, компания Море Строй Групп. Всем пока!